Будем просить нас Его заступництва у всіх інтенціях, які були прочитані перед святою імшою в этой інтенції. Я молюся, отец Александр молится за души Эдуарда, Степана и всех поверных семьев Новик и Зенько, прошедших для их радость życia wiecznego у Володарстве Небесным. Перепросим Пана Бога за наши грехи, как мы могли Бог возложить в эту наисвятейшую охрану. Spowiadajmy Bogu все малютные, и вам, братья и сестры, что зграшили вельми, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Наисвятейшую, за всюды Панну Марию, всех ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за грех до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłujется над нами Бог Всемогутный и отпустивший нам грехи доведи нас до życia wiecznego. Аминь. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Молимся. Praw wieczny Boże, Ty z Jego swoją mądrością wyznaczajesz obowiązki aniołom i ludziom. Prosimy Ciebie, niechaj nasze życie na zemi tak sobie chowają anioły, jakie niestobne służeć Tobie w niebie, wraz Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobą żyje i władałeś w jedności Ducha Świętego, Bóg prawił się wielki wieczny ja. Amen.
Читание послания святого апостола Павла до Ефесцам. Браты, без Христа вы были откинутыми от громадства израильского и чужим заповеду обетования. Вы не имели надеи и были безбожниками на свете. Теперь в Христе Иисусе вы, якие колисти были далеко, сталися близкими, дякуючи крови Христа. Бо Он мир наш, який учинил одно и другое один, и мур ворожести, что подзалял, зруйновал цели свои, а закон заповедью знищив нарушением, как с двух створить у себе одного нового человека, усталевываючи мир, и одним целью знов примирить одних с другими, с Богом раскрывши, забивши на им ворожесть. И пришедши, и Он обвестил мир вам, якие далеко, и мертвым, якие близко, бо прозреваны одни и другие, маем доступ в одном духу до Отца. Тому вы уже не чужие и не приходни, але сугромадяне святых и домочадцы Бога, умацованные на подмогу апостолов и пророков, где сам Иисус Христос з'является головным каменем, на яким кожний складений разом будинок виростає, як святая у Пану святиня. У ёй і ви разом будуєтеся духом, как жить живем Бога. Это Слово Божие. Дякуємо Пану. Пан обещает спокой своему народу. Пан обещает спокой своему народу. Послухаю, что говорит Пан Бог, и Он спокой обещает народу и святым своим, нехай не вертаются до шаленства. Саправды Его избавление близкое для тех, кто боится Его, и слава Божия будет жить на нашей земле. Пан обещает спокой своему народу. Милосердность и верность устремятся разом, справедливость и спокой поцелуются. Верность вырастет земли, а справедливость будет позирать с небеса. Обещай спокой своему народу. Понадорить нас счастьем, а земля наша даст свой плод. Справедливость пойдет перед ним и поставить на шлях кроки свои. Обещай спокой своему народу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чувайте увесь час и молитесь, как вы могли стать перед Сыном Человечным. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Нехай стекла ваши будут с-под перазания и светочи запаленные, а вы подобны до людей, які чекають вертання своего Господара с веселья, как коли прийде и постукается, одразу отчинить ему. Щасливые тыя слуги, яких Господар знойдзе ў чуванні, калі прийде. Сапраўды кажу вам, што ён падпярашыцца і пасадзіць іх, і падышоўшы пачне служыць ім.
І коли у другую варту і у третю варту прийде, і знойдзе їх так, то щасливі яны. Гэта слово Пана. Хвала Табе, Христе. Такую прочитал историю, как один молодой дьявол пошел учиться до старейшего. Ну и так приходит, как поучиться, и бачить, что старейший дьявол такие радостно сидит. Но он пытается, чего ж ты таки радостный, каже? Ну погляди на свет, як все добре, сколько людей свою душу страчує. Молодий так стікаюся, а підкажи, як це? Війну зробити, хворобу, якоїсь надвор'я, може буру зробити, як так люди почали губляти свою душу. А старейший дьявол каже, ні, хопить страх увести, а з чого тільки люди не зроблять, як урятувати своє життя. Ну так ёсць. Страх хіба найбольш може зробити у нашому житті. І сьогодні Євангеліє говорить менавіта об такім моменті, об кінці світу, де кожен з нас чекає гэтага моменту, кожен з нас має, як вчить Євангелія, бути готовим до гэтага моменту. Але так подумав, хіба я то не готовий на 100%, нешта трошки так, як читаю такі фрагменти, то нешта у серці аж ёкається розпочинає. Але гэта показує сапраўды, што штосьці все ж таки трэба направіць, і все ж таки трэба штосьці попросту ў сваім жыцці памяняць. І даходзіцца да такой вельмі важнай справы, што ў нашым жыцці мы нічога не павінны баяцца, толькі самого Бога. Бо мы праз грэх можам адлучыцца ад Яго, мы праз непаслухмянасць Яму можам ад Яго адлучыцца. І поэтому Jesús Христос сьогодні говорить упрост, каб ми передусім задбали об святості свого життя, об святості, і як тут привоже написано, как наші світочі були запалені, сапраўды, как у нашем сердце жила любовь такая сапраўдная, Божия. И поэтому, коли менавіта у сердце будет эта ласка Божия, то нам нічого не треба бояться. Бо Єсус говорить упрост, коли ми будемо святими в нашому житті, коли будемо жити у ласці Божій, то ми будемо щасливі. До Ісуса Христа, нашого Спасителя, який з'являється святом світу, з довіром вознесем наші просьби. Молимся за повсюдний костьол, каб, дякуючи Його послуцям, добрую новину почули усі люди. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отця, каб Його ініціативи підтримували усі люди доброї волі. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за християнів, які одійшли від віри, каб зустріли людей, які зможуть наново розпалити у їх огонь віри. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся во всіх інтенціях, які ми доручаємо доброму Богу про заступництво святого Архангела Михайла. Особливим чином молимся у інтенції нашої батьківщини і у інтенції оборони всіх людей від зарази, за всіх хворих, за лекторів і за померлих. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за наших близьких померлих, особливим чином за Едуарда і Степана і всіх померлих сім'їв Нових і Зінько, просячи для їх радості життя вічного. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников в этой святой литургии, как разудел терпения Христа, мы стали соправдными детьми Божьими. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Пане Иисус Христе, благодарю свету, выслухай наши покорные молитвы, які мы до Тебе узносим, и учини, как все народы тешились Твоим спокоем, які живешь и володаешь праз усе веки вечные. Аминь. Господи, небесный, меж нами живет, и Он сумный надежды
стать надваживой, дающая белда. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабых, дае и красиво у сердце своим, любовью святою лагодить наш боль, и сум разгоняет надеи святов. Молитесь, как мою и вашу отвягу принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог примет отвягу с рук твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. У Всемогутный Боже, мы складаем Тебе отвягу прославления и покорно Тебе просим. Нехай святые ангелы занесут сие передовричание личи Твоем. Прими и ласкаво и приведи нас до вечного славления. Раз Христа Пана нашего. Аминь. Pan z Wami. И с Духом Твоим Ugor w sercy. узносим их до Пана. A dziękuję Panu Bogu naszemu. Годно это и справедливо. Zaprawdy godna, weta i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, jak my zawsiody i usiody Tobie składali podzięku, Panie Święty Ojcze, Wszechmogutny Wieczny Boża. Jak my obwieszczali Twoją chwałę, jaka jest działa w aniołach i archaniołach. Kiedy my dajemy paszanu aniołom, jakich Ty stworzył, to prosławiają Twoją doskonalość i mogutność. Najwyższe харastwo i godność niebiesnych duchów świadczyć nam, że Ty bezpomocny i godny lubowi Ojca się stworzyli. My z radością dolучаем swoje głosy do chóru aniołów, jakie przez Pana naszego Jezusa Chrysta прославляют Твою веру разом с ими ускрикаючи. Святый, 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 Пан Бог Всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышине, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышине. Zaprawdy Boże Ty święty, krynica wszelkiej świętości. Tam prosim Ciebie, a święciwe Ty dary rasoju Ducha Twojego, jak jeny stali się dla nas, ciała i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każdym. Wierzycie i wierzcie, że tego się, bo wydajość ciała moje, jako jest za was, będzie wydana. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów dawiał podzięku składający, podał swoim uczniom każdy. Wierzycie i widzicie zjawił się, bo to jest kielich krwi moją, nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prawita, dziela odpuszczenia grzechów. Geta, czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и желаем Твоего преисполнения. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję, żeś to uczynił nas godnym i stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorno molę Ciebie, aby wśród nas, prymających ciała i krwi Chrysta,
Duch Święty zabrał ładną. Pamiętaj, Panie, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови разом с папом нашим Франтишком, biskupом нашим Тадеушем и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надійному воскрешенні, і про всіх, хто в Твоїй ласці дошов з неба на світу, и дозволим убачить святло обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили вдел у житті вечного. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Евграника, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и всеми святыми, які сподвеку подобалися Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христом i u Chryście, Tobie Boża Ojcza всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia Wasza na nich chwała, prazusie jak i wieczny ja. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего что дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. I nie uwodź nas ku spokuse, ale zbaw nas od zła. Prosimy Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła. Daj łaskawość spokoju dni naszej, da pomaży nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowane do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю Wam, supokój mój daju Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, a darujcie Go spokojem i jednością, jaki żyjesz i błagadasz na wieki wieczny ja. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Божий, яки вяриш на себе, грехи свету, змилуйся над нами, баранку Божий, яки вяриш на себе, грехи свету, змилуйся над нами, баранку Божий, яки вяриш на себе, грехи свету, одари нас упокоем. Woś baranek Boży, woś той, кто бере на себе грехи свету, благословленный, а покликанные на вечерю я волю. Пане, я не вахты, как Ты говоришь о мне, але скажи только слова, и будет оздоровлена душа моя.
Упавши на колени, Бога восхваляймо, укожным сердцем гнени, хвала, хвала, хвала. Укожным сердцем гнени, хвала, хвала, хвала. Спявай, земля и небо, Иисусу Хосанна, утоенному хлебе, хвала, хвала, хвала. Утоенному хлебе, хвала, хвала, хвала. О, повторяй, народе, увечары Ирана, на заходе и всходе, хвала, хвала, хвала. На заходе и всходе, хвала, хвала, хвала. Молимся. Милосердный Боже, покорно Тебя просим, как мы умацованные Дня без хлеба, под надейной опекой Твоих святых ангелов шли наперед шляхом избавления, раз Христа Пана нашего. Аминь. Помолимся за душу померлых наших близких, особенно по доручению Пану Богу Эдуарда, Степана, всіх померлих сім'яв Новік, Зінько. Анioł Pański zwiastował Pannie Maryi. И зачала от Духа Святого. Pani Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi życzynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в великую смерти нашей. Аминь. Bądź jasnucha Pańska. Нехай не станется поводле Твоего слова. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi życzynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в великую смерти нашей. Аминь. A słowo stało się ciałem. И поселилась между нами. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi życzynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в великую смерти нашей. Аминь. Молися za nas, Święta Bogorodica. Как стали мы годными обязанию Христовым. Молимся, просим Ciebie, Всемогутный Вечный Боже, улив в наше сердце Твою ласку, как мы познавши Anielskie zwiastowanie, udzielenie Chrysta Twojego Syna prawdługu, jako i krzyż byli dowiednie do chwały Woskrzeszenia. Raz Chrysta Pana naszego, Аминь. chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Jak была страна веку теперь и завсюды, и на веки вечные. Аминь. Dobry wiedzo nasz Panie, Дай им вечное спочивание. niechaj odpoczywamy w uspokoju wiecznym. Аминь. Święty Archaniole Michale, Держи нас в узмакании, будь нам обороною, супроть спокусы и пастырь злого духа. Покорно просим, нехай ягось нищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и инших злых духов, якие нас згубу душ смоють по свете. Аминь. Ona Najświętejsza, Hostia, гляди на скоромя
Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш земный умадальство, свое прими. Amen. Nawenna dla świętego Judy Tadeusza, dzień drugi. O święty Juda Tadeusz, славутый апостол и посаднику Иисуса Христа, пошел за им, отдаючи ему свое сердце, полное любови, веры и пошаны. У Христе, у Его учении, у Его боskiej misji Ty znajшов натхнение для своей великой апостольской працы и стал одним из первых будовников католического костела христианской любови и морали. О святый Юда Тадеуш, я прагну идти по житті наследуючи Тебе и горячо прошу Тебе, будь натхнением для моих думок и учинок, и я стану корыстным для нашего католического костела, служачи добрым прикладом для своих близких. Этой наверное хочу молиться в интенции складаnej sytuacji na Białorusi, a tak samo w intencji ratowania świata od epidemii, w osobliwy sposób, a w krótkim werdaniu z zamierzeń naszego arcybastra Tadeusza Kandusiewicza. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, як у небе, так на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я была справедлива теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Боже, приди мне на допомогу. А не поспеши до меня на вороту. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я была справедлива теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Святый Архангел Михаил, помогай нам в змагании со злом. Как мы оцелели на Божьем суде. На ушановании хору Серафимов, про заступництво святого Архангела Михаила и небесного хору Серафимов, запали нас, Пане, полными досконалой любови. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, jak w niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi женщинами i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi женщинами i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi женщинами i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Święty Archangel Michale, pomagaj nam w zmaganiu ze złom.
Как мы оцарели на Божьем суде. Na uszanowanie chóru cherubimał, wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała i niebieskiego chóru cherubimał, udzieli nam, Panie, lasku odreczenia od grzechu, aby kroczyli szlachem chrześcijańskiej doskonałości. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, obrywi władawstwa Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного отдай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в времени смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в времени смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в времени смерти нашей. Аминь. Święty Archanioły Michale, pomagaj nam w zmaganiu ze złą. Как мы оцарели на Божьем суде. Na uszanowaniu chóru tronał, wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała i niebieskiego chóru tronał, ulij Panie w serce nasze, jak ducha zaprawnej i szczerej pokory. Amen. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władawstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в времени смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в времени смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в времени смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в времени смерти нашей. Аминь. Święty Archaniołe Michale, pomagaj nam w zmaganiu ze złą. Как мы оцарели на Божьем суде. Na uszanowaniu chóru panowaniu, wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała i niebieskiego chóru panowaniu, daj nam, Panie, lasku panowanie nad naszymi pamięciami i odchyli od nas błędne żądania. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władawstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в времени смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в времени смерти нашей. Аминь. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в времени смерти нашей. Аминь. Święty Archaniołe Michale, pomagaj nam w zmaganiu ze złą.
как мы нацелили на Божьем суде. Na uszanowanie chóru Wolodarstwa wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała i niebiesnego chóru Wolodarstwa zachowanie duszy naszej od pastek i spakusów złego ducha. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź Wolodarstwa Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великой смерти нашей. Аминь. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великой смерти нашей. Аминь. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великой смерти нашей. Аминь. Święty Archanioły Michale, pomagaj nam w zmaganiu ze złem. Как мы нацелили на Божьем суде. Na uszanowanie chóru Maguciał wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała i niebiesnego chóru Maguciał daj nam, Panie, miramołu u spakusach i zwał od złota. Аминь. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władactwo Twoje, будь воля Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великой смерти нашей. Аминь. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великой смерти нашей. Аминь. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великой смерти нашей. Аминь. Święty Archanioły Michale, pomagaj nam w zmaganiu ze złem. Как мы нацелили на Божьем суде. Na uszanowanie chóru kniazstwa wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała i niebieskiego chóru kniazstwa napełnij nas, Panie, duchem zabranej i szczerej posłuchalności. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władactwo Twoje, будь воля Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великой смерти нашей. Аминь. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великой смерти нашей. Аминь. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в великой смерти нашей. Аминь. Święty Archanioły Michale, pomagaj nam w zmaganiu ze złem. Как мы нацелили на Божьем суде. Na uszanowanie chóru Archaniołów wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała i niebieskiego chóru Archaniołów
a dary nas, Panie, wytrykaj u wiery i u dobrych uczynkach, aby zbawili nas jak ludzi chwały u niebie. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi rzeczami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi rzeczami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi rzeczami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi rzeczami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Amen. Święty Archaniole Michale, zapomagaj nam w zmaganiu ze złem. Как мы ocaleli na Bożym Sudzie. Na uszanowanie chworu Anioła. Wraz zastupnictwa świętego Archanioła Michała i niebiesnego chworu Anioła uczyni Panie kapła, dziękujący ich opiece w ziemnym życiu, deszli do chwały wiecznej u niebie. Amen. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi rzeczami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi rzeczami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi rzeczami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Amen. Święty Archaniole Michale, zapomagaj nam w zmaganiu ze złem. Как мы ocaleli na Bożym Sudzie. Na uszanowanie świętego Archanioła Michała. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Amen. Na uszanowanie świętego Archanioła Rafała. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Amen. Na uszanowanie świętego Archanioła Gabriela. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Amen. Na uszanowanie świętego Anioła Ochotnika.
Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władactwo Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не упусти нас в спокусу, а избавь нас от злого. Аминь. Najsławniejszy kniaziu, święty Michale Archanioles, wielkich wojsk niebiesnych, obrońca dusza, upieramocna złych duchów, wielczyny sługa Królewskiego Domu Bożego, swojej niebiesnej doskonalością i mocą ratuj od złego nas, tych, kto z nawierą prosi Twojej obronnej opieki. Uczyni, aby pod krylami Twojej nadzwyczajnej i sztadzionnej opieki i szli napierad wierno służyć przy naszym Bogu. Прибудь, святый Архангел Михаил, на допомогу народу Божому. Молимся. Усемогутный вечный Боже, який у своей добрине и милосердности, для избавления всех людей, выбрал святого Архангела Михаила князем своего престола, дозволь просим, как этот святый Архангел своей доброчинной правицей вызволил нас от всех ворогов наших, як тих, які тепер нас отступили, так і тих, які ухвалили смерть подстерегать нас будуть. Нехай Он проведе нас перед обличчя величі Твоєї, про заслуги Ісуса Христа, Пана нашого. Святий Боже, Святый мощный, святый беспородный, zmiłujся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый беспородный, zmiłujся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый беспородный, zmiłujся над нами. От пожару, голоду, войны и заразы, храни нас, Боже, от греховной и несподеланной смерти. Стержи нас, Боже, мы грешные, Тебя просим, выслухай нас, Боже. молитва до святого Архангела Михаила, опекуна. Святый Архангел Михаил, князю войск Anielskich, приди на допомогу людям, яким погрожает сила темры. И лишь были створены на подобенство Божие, откупленное про житье, смерть, слезы, повстание Иисуса Христа, Сына Божьего, призначенного на святыню Божию, как пробывал в них Дух Святый. У Тебе, святый Михаил, костер моя своего оборону и опекуна, Ты ведешь избавленных до небесного счастья. Проси Бога об супокои, как не дозволил укрывать людей в неволе и шкодить костелу. Нехай беззаганная Панна, обранутая в солнце королева ангелов, прость Тебе скрушить голову антихристу и оборонить своих земных детей от его ворожего впливу. Святый Архангел Михаил, оборонца хвалы наивысшей, занеси наши просьбы до Бога и выпроси для нас Его милосердие. Бережи нас у змаганні супроть спокуси і властать Бога Духа. Будь нам обороной, князю, войска небесного, мocою Божою спину пекла сатану и інших злых духов, які на скупу душ стоють по свете. Посприяй, как мы раз всю вечность были верными Твоему завету, кто ж, коли не Бог? Tajemnicу sakramenta, osławiaj nas przyjaciele, tracić postaronie prawa, Bożo dobry zabawie, co nam rozumie tłumaczyć, światło wiemy.
Молимся. Panie Boże, my z wierą wyznajemy, że Jezus Chrystus, jaki narodził się dla nas, Dziewy Maryi, i był zatłuczony na krzyży Chrystusniczym Najświętejszym sakramencie. Nazwól nam czerpać z tej Bożej krynicy chwały wiecznego zbawienia, przez Chrysta Pana naszego. Amen. Utopsiony błogosławiony, Ziemiani błogosławiony, Najświętszy sakrament, nasz niebiesny testament, bądź zawzięty Siemi nami rozbawiony, Najświętszy sakrament, nasz niebiesny testament, bądź zawzięty pochwalony.